Узоры на окнах, цветные гирлянды, запах хвои и мандарин. Все шепчет о том, что к нам идет Новый год. А что это значит? Это значит, что волшебство не за горами, ведь сам Дедушка Мороз вместе со своими помощниками спешит подарить сказку всем, кто в этот год не ленился делать добрые дела и чье сердце верит в чудеса. Дорогие мальчики и девочки, мастерская Деда Мороза Новороссия ТВ начинает свою волшебную деятельность. Меня зовут Рита, а это моя сестричка Маша. Мы помогаем Дедушке Морозу. Мы помогаем доставить письма и самое заветное желание ребят доброму волшебнику. Ребята, а вы знаете, что уже сейчас по всей Донецкой Народной Республике, да что там, по всему миру мальчики и девочки уже пишут свои послания и готовят подарки для Дедушки и Снегурочки, чтобы рассказать о том, какие добрые дела они сделали за год и как они выросли. Правда, Маша? Правда, и я пишу письмо. А вот уже сегодня нас ждет много интересного. Мы будем готовиться к Новому году. Рита, расскажи-ка. Мы вместе займемся добрым делом. Подготовим сюрприз Дедушке Морозу. Какой? Пока секрет. Расскажу позже. А потом? А потом мы будем смотреть мультики, которые Снегурочка приготовила именно для нас. Ну давай скорее. Нет, не так быстро. Давай сперва посмотрим, как готовятся к Новому году ребята в детском доме «Теремок». Доброе утро скажешь кому-то, и будет ему очень доброе утро. И день будет добрый, и добрые встречи, и добрый, конечно, опустится вечер. Как важно и нужно, чтоб сразу с утра тебе пожелали добра. Если б нам соединиться, всем ребятам подружиться, если бы объединились все деревни, города, не лились бы больше слезы на планете никогда. В небе, на воде, на суше голубь мира бы парил, каждый бы на белом свете нам о мире говорил. Давайте станем чуть добрее, не будем злиться на других, жить с добрым сердцем веселее, ценить друзей, любить родных. Мы все зависим друг от друга, плоха ли жизнь или хороша. Дождь за окном кружит и вьюга, с добром всегда светла душа. Дедушка Мороз, я тебе желаю счастья, добра и здорового счастья. Дедушка Мороз, привет! Я желаю тебе мира, согласия, счастья и добра. Дедушка Мороз, мы тебя очень ждем. Желаем тебе счастья, здоровья, любви. Дедушка Мороз, я тебя люблю. Ты очень хороший. Я тебе желаю добра, счастья, чтобы ты не болел. Какие елки! Ой, какие красочные рисунки! Как же все-таки здорово получается у ребят рисовать рисунки, готовить всякие поделки. И вот мы вдохновились их работами и решили тоже, как вы видите, мы переместились в нашу мастерскую. Дедушка Мороз очень любит получать подарки, не только их дарить, но и сам получать. Правда, Маша? Правда. И какие же подарки он любит? Он любит разные подарки, но больше всего те, которые сделаны своими руками. Своими руками. Ну, мы дело в том, что тоже мастера и много что умеем. Поэтому сегодня мы будем готовить специальный подарок, украшение для дома, которое вы можете подарить вашим близким, мамам, папам, бабушкам или дедушкам. И повесить на елочку или же украсить ваш дом. Вот такая вот чудесная, восхитительная снежинка, и для нее много не нужно. Маша, что нам для этого необходимо? Нам необходимы ножницы, линейка, нитка, чтобы повесить нашу снежинку на елку, клей и
цветная бумага. С чего же мы начнем, Маша? Нашу снежинку мы будем делать из 5 модулей. Угу. А для изготовления каждого модуля нам понадобятся полоски разных размеров. Я думаю, что нужно сперва взять вот эту длинную, да, полосочку. И, насколько я помню, когда мы делали, нужно ее склеить, правильно? Да. Вот так мы склеиваем между собой. Итак, вот у меня получилась вот такая вот петличка. Что дальше необходимо делать? Нам необходимо взять две средних полоски и приклеить их по бокам. По бокам. Ну, давай попробуем. Нашу синенькую полоску крепим к белой, прямо на том же самом месте, на стыке. С двух сторон. Ну что же, я тоже хочу попробовать, но дело в том, что мне хочется попробовать, я хочу голубую снежинку сделать, поэтому я для начала сделаю несколько полосочек. Маша, а сколько таких полосочек надо голубых сделать? Голубых полосочек нужно сделать 10 штук на одну снежинку. По 2 полосочки на один модуль. Угу. Итак, Маша, ты к основной своей полосочке приклеила 2 синих, верно? Верно. Что теперь необходимо сделать? Теперь необходимо взять самую маленькую полосочку и так же, как мы клеили синие к самой первой полосочке, приклеить маленькие белые полосочки по бокам. Отлично. Этим и займемся. Для нашей снежинки необходимо сделать 5 таких модулей. И, ребята, посмотрите, пожалуйста, как они должны выглядеть. Ну что ж, ребята, вот у нас получились 5 вот таких вот модулей. Они такие аккуратные, маленькие, необычные и, я бы сказала, вполне себе новогодние. Правда, Маш? Да. Теперь что нам необходимо с ними сделать? Нам необходимо склеить их так, чтобы вот эти маленькие была одна на одной. Вот так вот. То есть белые соседние должны клеиться одна на одну. И вот таким вот образом соединяться между собой. Приступим. Ребята, клеить необходимо именно в центре нашей снежинки. Между собой соседние белые модули склеивать не обязательно, только по центру. Склеили, вот получается у нас вот такая вот снежиночка, очень волшебная и чудесная, правда, она со стороны так и выглядит. Но для того, чтобы все хорошо, плотно склеилось, потому что у нас здесь несколько слоев бумаги, необходимо пальчиками вот так вот с 2 сторон задержать, чтобы склеилась снежинка прочно и ничего у нас с вами не испортилось. Ну что ж, снежинка готова, и в принципе остался у нас последний штрих. Посмотрите, пожалуйста, вот здесь вот в центре у нас есть такое пятнышко от клея, которое нам необходимо заклеить. Заклеить можно цветной бумагой такого же цвета, а можно бусину. Если у вас есть дома бусины небольшие, но у нас, к сожалению, нету, поэтому мы будем клеить обычной цветной бумагой. Мы нарежем вот таких маленьких квадратиков, и этот квадратик приклеим на наши стыки. Наша работа готова. Маша, как тебе нравится наша снежинка? Да, она сказочная, такая зимняя,
Может, даже в какой-то степени в тот момент, когда я ее делала, у меня появилось новогоднее настроение. Это, наверное, самое главное, да? Да. Ну, что вот теперь с такой снежинкой мы можем сделать? Теперь мы можем взять нитку и за вот эту вот самую длинную часть подвязать и повесить нашу снежинку на елку. Ну, давай попробуем. Вот готова наша елочная игрушка. Вот такие вот абсолютно волшебные, абсолютно сказочные получились у нас снежинки. Вы можете подарить такую вашим друзьям, вашим родственникам, бабушкам, дедушкам, мамам и папам. Или же самое главное, положить под елочку для Дедушки Мороза. Ему очень понравится такой сувенир, и он непременно захочет прийти к вам еще раз. Но на этом мы с вами не прощаемся, мы говорим вам до свидания, встретимся мы на следующей Рита, неделе. подожди, а как же самое главное? Что больше всего любим мы, дети? Что? Мультики. Ах да, мультики, ребята! Вас ожидает мультфильм, самый любимый мультфильм от Снегурочки. Садитесь поближе, включайте звук погромче и, пожалуйста, смотрите.